Станіслав Поліщук завітав до нашої студії. Доброго ранку. Привіт. Тобі Доброго утра. Думаю, що багато хто знає Станіслава. Він ну один, мабуть, з кращих так не побоюсь сказати фотографів Запоріжжя. Не знаю особисто, до речі, але знаю з робіт. Так. Бачила фотографії. І недавно він мав дуже і дуже цікавий досвід побувати. Де ти був? Я був в нескольких странах. Я був в до В Эмиратах, в Дубае, в Абу-Даби, был в Израиле, в Египте, в Палестине, то есть в Ближнем Востоке. И даже побывал в корреспондентом? корреспонденте. Да, в Израиле я успел поработать с телеканалом 9, который выезжает в палестинские территории, как раз как военный фотокорда. Цикаво, слухай, как тебя занесло так? А, ну, я пытаюсь получать новый опыт, мне интересно новые места, новые люди, новые события, поэтому... Я приехал туда с, как раз с этой целью, чтобы увидеть как раз и новые обстоятельства, новые места. Мне было очень интересно, поэтому я нашел возможности. А насколько украинским фотографам просто сделать вот такой крок и получить такой опыт в других странах? Причем в стольких странах. А, ну, как вам сказать, я... Попал туда не столько как украинский фотограф, я туда попал из Беларуси, потому что я сначала уехал работать в Беларусь. Дальше меня заметили а, русские ребята, которые работают в Эмиратах, пригласили меня туда на работу, а оттуда дальше меня пригласили уже в следующий время. Это такий ланцюжок да. который потянул водной заидом. В да. Беларуси добро фотографом живете. Вообще-то, Минск в столице Беларуси очень богата классными фотографами. Там очень высокий уровень, один из лучших вообще по СНГ. Стасия, ты знаешь, есть ли такой опыт, чтобы до Запорежья, ну, хотя бы до Украины приезжали фотографы, от, хотя бы из тех стран, хотя бы из нескольких, которые ты назвал. Вот за таким самым опытом. А, нет, в наш город такие фотографы не приезжают, потому что у нас ну, нет материала, который бы они хотели фотографировать просто наш город, ну, в таком смысле чем-то особенным не отличается. Вот ты из своего досвиду, ну, как гадаешь, есть те, кто действительно захочет так и залишатись в Запорожье, но ось, чи всем фотографам наикращие платформы все-таки выезжают из Витцы? Зависит от того, какие цели перед собой ставит фотограф. Если он хочет развиваться, получать новые навыки, Смотреть, знакомиться с новыми людьми и вообще развиваться как личность, конечно, ему надо покидать Запорожье, ехать как минимум в столицу, в другие страны, как можно больше путешествовать. Таким образом он развивается. А если оставаться здесь, то... Ничего дальше своего носа ты не видишь. Треху меньше, возможно, стоит. Но, вот, но ты... ale, власне, вернул, ж Ось, Хотела Запорожье. про це запитати. Ты после этой поездки ну, захотел да. все-таки ну Я планирую, потому что у меня тут родители живут. Но неизбежно я буду возвращаться. Но вообще с осени я планирую снова уезжать за границу. Свидос, Свет, ты кого набрав сейчас такой мадривкой, тут и кому с собираешься Ну, прыгаем не пока ты тут. Конечно, это одна из причин, почему я вернулся, потому что у меня появилось очень много учеников. Сначала они появились у меня по скайпу, затем здесь я преподаю лично. И сейчас я начал проводить мастер-классы. Вот на правах рекламы 17-18 июля у меня будет двухдневный мастер-класс, посвященный свадебной портретной фотографии. Вот поэтому я стараюсь свой опыт сейчас передавать, ну, молодым фотографам, которые хотят развиваться. Ну, власне, от той досвід, який ти отримав в цих, ну, в інших країнах, зокрема от як військового кореспондента, він з весільною фотозйомкою якось взагалі не в'яжеться, да, скаже так. Тобто це такий особливий досвід. А насправді, працювати фотографом, вона багатогранна і достатньо складна. Я не могу себя отнести к фотографу, который работает только в одном направлении. Мне интересны разные вещи, и я считаю, что многие виды съемки между собой перемежаются, и навыки в одном типе съемок обязательно тебе помогут в другом. Поэтому, как репортажному фотографу, очень эти навыки полезны вот таких съемок каких-то действий очень, да, каких когда ты должен очень быстро сделать какие-то качественные снимки. В свадьбах это тоже помогает, потому что там тоже есть темп, надо успеть. А, Заразумел. Ну, вот, власно, что, не знаю, наибольше запомняталось с этой подружью? Очень много событий интересных было. Я был свидетелем начала вот этой очередной антифады в Израиле. Я был на Храмовой горе, когда начались вот эти нападения арабов на израильтян. Также я попал, был свидетелем двух терактов, один раз в Тель-Авиве, другой раз возле города Арат, когда обстреляли автобус. Вот такие вообще события как бы ну, заставляют тебя переоценить твою жизнь и вообще отношение к тому, чем ты занимаешься, где ты находишься. По-другому смотришь на людей и вообще переоцениваешь свое место в этой жизни. А в плані професійному ось така стресова ситуація. Вона що дає? Ну є можливість усвідомити, що ти на цей момент фотограф, професіонал, людина, яка ну фактично на роботі і яка має виконувати якесь завдання. Чи залишаються сили, от і свідомість, щоб не зважати на події? Ну так відсторонитись трохи від них і саме працювати фотографом? Да, так, такі события, в першу чергу спітують в тебе самоконтроль, координацію. Ти точно розумієш, де ти знаходишся, що ти должен робити. какие у тебя временные рамки, и это позволяет становиться более целеустремленной личностью, я считаю, потому что такие испытания, как походы, как экстремальные виды спорта, тренируют тебя, закаляют. Слушай, ну а были же точно какие-то интересные истории с этими, скажем, как фотокорреспонденты, какие-то смешные, какие-то интересные, расскажи. Смешные тиками. Ну, точно же, что-то было такое веселое, что эмоционально, что Ну, смотри, не знаю, насколько веселые и смешные, но была такая история, когда там же в Израиле я решил пройти 30 километров через пустыню к Мертвому морю. По тем местам, где находился когда-то Сода Магомора. И я решил сам себя тоже испытать, потому что я люблю такие вещи. И я отправился с рюкзаком, <stereotype> <much fundamentals> с фотоаппаратом под палящим солнцем через этот маршрут. Но закончилось это тем, что я потерял сознание, и меня вообще подобрали ребята, которые занимаются спортом на багге на таких машинках ездят. Угу. Получается, я уже сидел в тенечке, как бы, не знаю, вздремнул или просто вырубился. А они подъехали, со мной начали разговаривать, помогли мне, подвезли меня все-таки до Мертвого моря. Я не дошел буквально там 4 километра. Но это было интересно. Да, познакомился, хорошие ребята, люди. Я бачу фотки твои из этих Селфи с ними. Такая история передавала этим селфи. Страх троха трансформуется в таких местах? этот страх превращается в ответственность. В то, ты лучше понимаешь, на что способен твой организм, твоя сила воли, и как лучше ты можешь относиться в таких стрессовых ситуациях к самому себе и к миру. А быть кому рассказываешь, куда ты ездишь и чем там занимаешься? Ну, без подробностей. Я стараюсь таких подробностей не рассказывать, потому что ну, это может их как-то слегка задеть, они будут волноваться. Ну, а, власне, сам, самому не было страшно, вот, как військовому корреспонденту, працювати? Нет, мне было очень интересно. У ли, меня адреналин повторил драйв. Повторил Конечно, да, с удовольствием, да, повторил бы. Ну, вот, власне, а на, на, на самом месте съемок, взагалі, небезпечно было? Ну, я не был в боевых действиях, когда там под пулями, конечно, нет, таких ситуаций не было, но а, я выезжал на территории пограничные, там, где ходят люди с автоматами, с охраной, когда на хаммерах там кого-то перевозят, какие-то обмены заключенными происходят. А, вот я бывал в таких вещах, так, чтобы прямо летели пули, нет, я в таких ситуациях не был. Но, но в основном, такие люди не сильно любят, чтобы их фотографировали. Да, с этим связана масса историй, они всегда отказываются, отворачиваются, спорят, показывают документы, да, это правда. В прессе тяжело. Ну, а, в как из этих ситуаций ты выходил, чтобы какие-то конфликты а -а -а. завязывались? Ну, смотри, у нас было три человека. Один корреспондент, второй видеооператор и я третий фотограф. То есть, ну, на мне не было обяз обязанности решать такие вопросы. То есть, мое дело было фотографировать. То есть этими вопросами не я занимался. Ага, то есть если возникали какие-то конфликты, да. то там была людина, яка... которая решала вопросы. Которая решала вопросы и что все хорошо. Станислав, вот после этой поездки, то, что нас брал, там, хочешь показать в Запорожье? Какая-то выставка, ну, что-то, чтобы открыть это другим? Да, я планирую сделать выставку, посвященную вот этому своему периоду, этим фотографиям, своим приключениям, да, но я планирую на осень, как раз будет время подготовиться и аудитории тоже подготовить. Да, такие мысли есть. скажи, разница какой то между украинскими фотоплатформами и суто запорийскими, даже и закордонными? Яку пометил? Именно с запорожскими ты хочешь сравнить, да? Ну, давай украинские, видимо. Украинские, ну, запорожские. так как-то глобально. Ну, так, сначала запорожские, потом украинские. Повыше, повыше. Ну, в таком более оптимистичном свете. Ну, такому, чтобы надея была. Ну, первое отличие заключается в том, что, как и вообще люди, которые редко выезжают в столицу и за границу, у нас, у наших фотографов местных, очень ограниченный кругозор. Вот это первое, что... Потому что Выезжая за границу, ты начинаешь совсем по-другому относиться к обычным вещам, которых ты раньше не замечал, ну как бы они мимо тебя проходили. А фотографов, которых я встречал, например, в Дубае там было много иностранных, американских, шведских, каких-то европейских фотографов. А у них образ жизни настолько интересный и нестандартный, что у них каждый месяц новая страна, и у них опыт значительно больше. Они лучше понимают вообще, как работать с людьми с разными культурами, как лучше подать какое-то событие, какое-то мероприятие. Mm -hmm. А когда ты постоянно вот в одной каше варишься, ты не можешь объективно смотреть на то, что происходит вокруг. Дивись, ось ты после этой подорожи однозначно повернулся новой людиною, нові відчуття, нові сприйняття. Ось цей досвід, він безумовно грає. Я тебе теперь запорюсь. <laughs> ну, дивись, в плане фото, можно ж теперь увидеть, зважаючи на этот опыт, и в Запорожье какие-то и новые локации, и по-новому відтворити це. Абсолютно правда, да, я согласен. То есть, даже если тут сонно, да, в плане да, фото? я стал видеть больше того, чего раньше не замечал даже в Запорожье. Вот как раз сейчас сезон, лето для творчества. Я думаю, я после себя оставлю много интересных фотографий за это лето в Запорожье. Да. Слушай, ну а вот, в целом, как то переосмыслив, не знаю, свою миссию, какую-то, цель стиль в жизни изменилась она? Да, это была одна из причин, почему я вообще ехал на Ближний Восток. Я увлекаюсь различными эзотерическими, мистическими учениями, поэтому. Мне было интересно съездить в святые места, там, где происходила масса исторических событий, которые в общем-то изменили нашу историю человечества в целом, можно даже так сказать. И поэтому я частенько ходил вот просто в пустыню, без ничего, просто с рюкзаком, с водой, для того, чтобы, ну, грубо говоря, получать какие-то либо откровения, либо оставаться наедине с своими мыслями. И да, скажу честно, у меня произошел какой-то перелом сознания, переоценка многих вещей, и Да, теперь у мене є чітко сформулированные цели жизненные, которых яких я хочу добитися благодаря вот такой поездке. От якщо ну там же ж є серед цих цілей, обов'язково фотографія. Да, так, це одна із От, да. фотографії, чого би ти хотів досягти? Mm. Ну, такого, скажімо, можливо, не, не стільки особистого, як, можливо, десь соціального, суспільного. Ну, в первую очередь мне хотелось бы заниматься творческими проектами и знакомиться с новыми культурами. Мне бы хотелось попадать в довольно закрытые страны и с помощью фотографии показывать людям национальный быт, особенности, взаимоотношения этих людей, которые нам не знакомы. Мне интересны вот такие вещи, которые делают National Geographic вот такого творческого, нестандартного плана, с этническими особенностями. Ты перерахувал сегодня те страны, в которых побывал, куда еще теперь хочется? А, ну, теперь хочется съездить в Европу, так, чтобы был какой-то контраст. А, и, конечно, мне очень хочется попасть в Америку, либо в Штаты, либо в Канаду. Mm -hmm. Зрозуміло, спасибо, ми бажаємо тобі успіхів спасибо. і сподіваємося, що а, поділися. Тому що насправді маловато фотографій, фотографій no, саме, прив... саме, з, того, саме з того періоду ти в, виставляєш. Ну маємо надію, що все буде. А, дякуємо тобі, що за вітав, Ну і сподіваємося а, на твої звіти про наступні подорожі. Ну а поки що, у нас є наступна рубрика Життя в квадраті про виставку Маріуполь на